Как отделать входную дверь? Не нужно здесь красить откосы. Вы берете доборы и наличники межкомнатных дверей и отделываете. Все, у вас все получается антивандальное. Если вы здесь покрасили, вы дверью хлопнули как следует, у вас здесь образовалась трещинка, потому что детонация произошла. Дальше вы одели рюкзак, чок, какую-нибудь сумку, задели угол, все, уголочек сбит. А здесь у вас антивандальное решение. Все монолитно, ничего вы не сломаете, не обдерете, все будет круто. То есть и стоит недорого, и выглядит классно. То есть это лучшее решение.